Так, Олег Удав хочет сказать пару слов подписчикам после проведенного турнира. Подписчики, добрый вечер. Сегодня был еще один интересный турнир. Хочу раскрыть секрет победы надо мной Саши Найденко. У него была сегодня особая мотивация. Ну, Здесь мотив... все куплено. Мотивация, в принципе, ну, всегда. Свин меня. вылез против меня хороший, но сегодня у него была двойная мотивация. Открою секрет. Потому что скоро приезжает его близкий друг, наш коллега по теннисному цеху, Дима Симеони, который там, говорят, произвел фурор в Болгарии в клубе «Морская волчица». И поэтому, для того, чтобы, как говорится, встретить его при задранным носом, Саше надо было сделать какой-то задел. И он сделал в виде победы надо мной. Так что у них теперь паритет. Все, ждем, ждем семью, Да, ждем да, семей, ждем, ждем всем Диму Морского Волка. Привет болгарам! Бляд.